смешная. Ручки, ножки, огуречек, появился человечек. Что увидят эти точки, что построят эти ручки, далеко ли эти ножки уведут его? Как он будет жить на свете, мы за это не ответим. Мы его нарисовали только и всего. Чтобы это важно, чтобы вырос он отважным, чтобы мог найти дорогу, рассчитать на свет. Это трудно, это сложно, но иначе невозможно. Только так из человечка выйдет человек. Уже мне стыдно твоих родителей в школу вызывать, а тебе хоть бы хны. Как не учился, так и не учишься. Ладно бы дураком был, а то ведь не глупый. Сычев, ты куда пошел? Я тебя не отпускала. Сычев, вернись! Вернись! Сычев! Да ладно тебе, не в первый раз, проходили уже. Посидишь без интернета, ну в кино не пустят, поживем, будем в шахматы играть. Хочешь, я тебя на буксир по математике возьму? Ты у меня в Олимпиаде участвовать будешь и победишь. Ты школу золотой медалью закончишь. Ты мне про школу не говори, я туда вообще больше не пойду. Да ладно, брось ты. Я пришел. Хорошо. Хорошо! Сколько ей осталось? 2 недели. А документы приготовили? Да. На кого квартира останется? Конечно, на меня. Кошку, кстати, тоже придется нам забрать. Мам, вы о ком? А бабушке? Сходил бы, навестил ее, пока она с нами. Ой, да ладно тебе, не в первый раз. Проходили уже.
Бабушка, а у тебя есть мечта? Мечтаю я еще раз увидеть море. Доктора говорят, что морская вода очень полезна. А кошку мы решили к себе взять. А сколько ваших лет? Ой, смотрите, какая милая шиншилла. Давайте ее Насте подарим. Да какая еще шиншилла? Ты хоть знаешь, сколько она стоит? Мы если по 500 рублей скинемся, нам все равно не хватит. Точно, еще же корм и клетку покупать. Ты знал, что для разных кошек разных возрастов нужен разный корм? Давайте кролика подарим. Да ну этого кролика, он жрет больше, чем мы вместе взятые. И убирать за ним замучишься. Давайте лучше попугая возьмем. Вот нет, только не попугая, у Насти аллергия. Мне кажется, Насте будет намного проще с хомяком. Да какой еще хомяк? Мы Насте настоящие подруги. Мы его подарим, чтобы он ей по ночам спать мешал. Девочки, вам помочь с выбором? А то уже 5 минут стоите и молчите, как рыбы в воде. Точно, рыбку. Рыбку! Мы, например, свою кошку рыбу вообще не кормим. Поехали со мной за морем. Для бабушки? Да. Прямо сейчас? Нет, нужно уроки еще успеть сделать. Какой тут до моря? Сейчас спросим. А вы не знаете, какой автобус до моря? А зачем вам море? У него бабушка болеет. Ей врачи море прописали. Вы хоть понимаете, где оно находится? А какая разница, где она находится? Нам очень нужно. А где? Здесь! Это правда море? Правда, правда. Берите. Может, хоть вы успеете. Бежим скорей!
уже все. Да не все, мы должны были успеть. А где бабушка? Мы опоздали. Да нет, вы как раз вовремя. Бабушка испекла пирог. Пойдемте на кухню. Проще знают даже дети, как прожить на белом свете. Легче этого вопроса нет ничего. Просто надо быть правдивым, благородным, справедливым, умным, честным, сильным, добрым, только и всего. Как все просто удается на словах и на бумаге, как легко на гладкой карте стрелку начертить. А потом идти придется через горы и овраги, так что прежде человечек выучись ходить. Точка, точка, запятая,